Что здесь было? Я вам сейчас для примера покажу последствия. Хотелось бы увидеть. Вот увидите, это, конечно, было... Что было кошмар. и что стало. Это был такой кошмар. Я всегда рассказывала, когда 26 марта 2010 года я просыпаюсь в холодном поту рано утром. И мне приснилось, что у меня стена упала, я живу как раз в мансарде под крышей, что у меня стенка упала в моей, в моей спальне. На утро, уже к вечеру тут леса под домом стояли, и мы разбирали, это буквально, буквально Там это все этага, стена упала, я, была в том я боялась, что, я боялась, Пошли, что упадут и плиты, и это вот с этого... Извините, я не буду говорить это слово. Развалин. Развалин. С этих развалин что можно сделать? Причем люди так участвовали активно, это я вам передать не могу. Мы все потом, боже, и, и ночами 21 день ночевали возле этих лесов, которые дали, вот это самое, Собрали денег, одолжили это самое, 10 тысяч еще одолжили, чтобы вот это вот... Вот это вот привезти, потом, конечно, уже у нас в одиннадцатом году нам и город помог, и вот это вот отливы, и там крышу, и вот асфальт, асфальт на котором понятно. мы это стоим. Понятно, ваше, и... ваше имущество, и вы должны да. были позаботиться. Но дело в том, что что это было, что я вам говорю абсолютно обычно, что нормальный бы человек точно не взялся бы за это. Но это не взялся бы, мне Марина Николаевна, я говорю, Марина Николаевна, скажите, пожалуйста, ну кто бы нормальный взялся бы за это? Она, она, она говорит, никто. Это было так, ну, понимаете? Как сейчас уже что... эти трудности преодолели? Или... Вот, а. вот, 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 вот. Я хотела бы просто там показать, чтобы вы видели, что это было. Вот смотрите, красный кирпич а под верхом. А. Вот там вот заложено. Это все было. Здесь это хорошо. все было. Это просто жаль, что я, если бы, как сказали, я бы вам взяла ту фотографию. Но я вам все равно покажу, поскольку вы приехали. Я вам ее, скажу, принесу. Чтобы вы видели, что это было. Я специально у меня, когда я этот дом на, так сказать, состояние дома я заставила, чтобы мне они передали еще был этот горшинков. Вот. А он говорит, а нет, мы такое не передаем. Нет, я говорю, вы мне передайте. Давайте по акту, что я принимаю в обслуживании. И я, как раз брат приехал, это было 2 июня, и мы вот это, все, этот кошмар мы фотографировали. А когда зашли в подвал то там, извините, вот так вот, а я еще и не разбиралась, что это такое. Ну, какой-то бассейн, а бассейн из, из дерьма. нечистот. Из нечистот. Так вот так вот было, а там такое, мы потом опять-таки людей нанимали. в это покажем, там у нас особо порядка сейчас нету, потому что мы готовимся к ремонту. Ну, покажите. Видите, я сейчас... Саша, еще вот последний подъезд. Над подъездом там все заложено. И металлопластиковые окна тоже будут стена была развалена, упала. И текла крыша от первого этажа. Крыша текла, стенка над, во втором подъезде на пятом этаже упала до четвертого этажа облицовочная, Это наружная облицовочная сторона, протекала до первого этажа с пятого, mm -hmm. да вообще тут ничего не закрывалось. А теперь у вас здесь вот ремонт вы сделали, новые да. Да, двери, Что, Но двери. А вы... утепленный подъезд, в подъезде можно жить, тепло, тепло да. да вот пожалуйста, приносят письма, любые сообщения тут ложат, и почта, и газовщики, и все. Раз, два, видите, ну это тут только прихожая, а тут мы только поснимали красоту новогоднюю. А во втором подъезде говорят не сняли. Hepsя. Да тоже половину сняли, сейчас я. Ну пошли посмотрим до второго этажа, чтобы дальше не Художественные, местные художники у вас? Да, да, так то таки. А, давайте тут не надо, потому тут ящики. А что не надо? Да, ну красивый, там на третьем этаже нема ящиков, ламбрекены сфотографируете. Так же само, только не успели убрать. Так это же хорошо. Вот тоже так самое деркало. Тумбочка такая самая двері не встигла вбити. Кліткою обклеїли прямо А, провода в, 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 а, в коробах, конечно. Попрятали все провода в коробах. Ну не все там еще осталось в одном месте. Тут светленько, так, ага. Ну и вот тут такие шторы. Да, можно далее найти. Угу. Сразу красиво покрасили. Чистенько, уютненько. Вы с самого начала покажите, вот как было. 40, 40 квартир в этом доме, дому в 55 лет уже будет скоро, да, и 2,05 составляет взнос жильцов на обслуживание дома и территории. Да. И постепенно вы эти работы планируете? Да, ну не постепенно. Планируем, складаем у в грудь месяце. Запланировали да сначала, то трубы поменят, тут трубы поменять или тут, то есть ну, все, все а это... не предвидено, это, не... <свят> меняется, конечно, <свят> это у... самое, а <свят> в основном планами. Ну, а расскажите я немножко бил, нам еще не о себе. Кто вы в жизни по профессии? <свят> ну, вот вы, а все, вы, взялись, и я вообще такой работой заниматься. Я... Не, ну, а вообще я технолог по производству железобетона. То есть вы просто я всю жизнь проработала. Просто бытует мнение, говорят, что руководитель СББ должен, человек который там и бухгалтеры, и юристы, и экономисты, ну, по жизни, и все. По, по жизни, по жизни. Я, конечно, была и бухгалтером uh -huh. в смысле того, что я работала uh -huh. ну я и ТРовцем uh -huh. всю жизнь. Проработала, uh -huh. то, конечно, я думала, так что мне этот дом взять, ничего uh -huh. не стоит. Я вроде бы я как все знаю. Ну, а конечно тут абсолютно совершенно свои сложности и каждый день что-то новое узнаешь. Э -э ну чтобы страшно было, тут интересно. Мы интересно. А кто у вас в штате вот именно, а, и кого вы приглашаете как, просто для работы? Какой что Вот весь штат. Вы председатель, <с бухгалтер. На зарплату денег не Председатель, бухгалтер. Какой может быть штат в 40-квартирном доме? И на эту, вот на допустим тысячу, сколько числами у нас, 1250. На эту зарплату председатель, бухгалтер и дворник. Вот так вот. А если у нас будет дворник 1200, бухгалтер Нет, 1200 ну, и председатель, то тогда надо тариф, чтобы был 5 гривен, хотя бы. Слесарь на общественных началах. И, и на общественных Понятно, что 40 начала. квартир это очень мало, вам нужно объединяться с другими домами. Не тогда нужно ни можно... с, кем объ... с какими другими домами объединяться? Нет, работников Кто? на несколько да? А зачем их, зачем, зачем нанимать работников, и чтобы они просто получали зарплату? Для чего? Непонятно. Если есть, у нас есть деньги на рахунку. Я выбираю хороших специалистов, вот в данный момент я знаю проверенного человека, да? вот. и будет он не менять там канализацию в том подъезде. В том подъезде да? И точно так же воду. Насобирали деньги. Наняли людей, оплатили им с этого же счета. И не нужно, их, их не нужно в штате держать. В штате. То есть вы подписываете с ними акт выполненных работ, ну, они гарантию вам положено. дают ну, на все, эти работы? Это все как положено. Ну, все как положено, вся я по положена по, по договору, конечно, да. И все э, по договору ЦПХ нанимается человек, который имеет на это право это делать, потому что. Здесь и серьезные, случаи, не дай бог, где-то или тепло рванет, или вода, или канализация, это надо. А жильцы участвуют у вас, помогают, там субботники проводите? Практически это было все с самого начала. Особо тут субботник. У меня такой дворник, которого я гоняю за то, что он каждый день метет. Я сегодня утром собралась в бассейн, выхожу в 6 утра. Вот, смотрю, она уже тут метет веником. Люда, что ты делаешь? Зачем ты сейчас метешь? Она же ну, сыпется вот с этих лепнений. Она идет с веником, с совочком и метет каждый день. Да, А да, в подъездах мы убираем по очереди. Обязательно моем каждую, каждую неделю. Кто-то дежурная квартира, кто не хочет мыть десятку, той же люди платим. Она Красота среди бегущих. Ясно. Чем? находите разные способы. Ну, а и по -другому... Выйти из проблемных а ситуаций. А по-другому, да уже такие, ну, проблемы, проблемы, то есть такое дело. -то. Проблема была, когда все валилось а, на Вот голову. это вот была проблема, это был ужас, это, это не то, что это, это я в проблема. холодном поту просыпалась, Вы бы могли остаться вы... без жилья просто, если бы дом так вот а раз, и, разрушался. А когда это строилось, то я все. могла, не дай бог, что-нибудь, я и каски доставала им, и это, и это самое. Они там ходят по верху Я думаю, может кто-то, не дай бог, грохнется Это было страшно Ну, в общем-то, вы уже втянулись Довольны с 2010 -го года Существует у вас, да? с Это уже 6 лет будет 6 лет Конечно, ничего страшного, но... Конечно, люди очень, это поначалу особенно, когда эти были проблемы, они очень все участвовали. Тут были такие субботники, как на, на комсомольских стройках когда-то, на комсомольск на Амуре, как строился. Так что вот сейчас чуть-чуть отгородились от того домика, не пускаем никого на наш асфальт. Вот тут вот уже все, что Да, нам Бюджет. вот это да, это за счет городского бюджета. Вот это вот это, мы очень довольны, потому что. За счет городского бюджета. Да, да. Да, помощь оказали да. Вам вот это все. да, да так красота. Ну, вот, вы, допустим, есть у вас средства на расчетном счете? Как вы их используете? Советуетесь ли вы с кем-то, с правлением, вот, да, у отчитываетесь? У нас есть, да, вот у нас... расскажите, как у вас У происходит. нас есть правление, перед которым и собрание собирается ну, прежде всего составляется на год кашторис, отчитываемся за прошлое проделанной работе вот, и строим планы на будущий год. Да? Вот, и говорим себе, вот, вот это в будущем году надо сделать то-то, вот то-то, то-то. Вот это вот средство у нас на зарплату, это на констовары, это, на, это на, на содержание дома, на промывку, продукку. А у вас колонки тоже а сделаны? Нет, а, нет, у нас горячая вода дома, отключена а бомба. Да. Ну а у нас это самое ежедва два раза в год, так как у нас газовые колонки, то мы два раза в год делаем нам чистую проверку. Будем, делаем. А вы тоже там будете эта подготовка? Будет, это, как, а, вот, ну, вот, каким Нет, это уже, как говорится, на работу, она да, уже знаешь примерно, это, что надо что, сделать. Что... она ну, очень ты много ты и очень хотелось бы. Я участвовала в конкурсе, я хотела утеплить. И хочу, и мечтаю, чтобы этот дом был полностью утеплен. Но пока что я никуда не прохожу. Пока что в том конкурсе было не прошел проект уже был потом не ну, я не победила не, а, так сказать а потом сделали с, проект мы заплатили за него все по, по утеплению дома ну потом то есть, вот такое положение потом, вы отчитываетесь на годовом собрании да про собранных средств об мы не собираем средства средства идут на расчет ну и конечно что перелюб конечно